Ух ты, а что это происходит? Ага, я понял. То есть это две разные девушки, я просто немножко затупил. То есть она раньше жила, вот эта вот девушка раньше жила в этом большом доме, а сейчас, и вот этот мужчина ее бил. А сейчас он нашел себе другую девушку и спрятал от нее эту картину, собственно говоря. Что это было? Ой, капец. Что происходит? Салам, друзья, меня зовут Саша. Ой. Лампу забыл включить. И сегодня мы с вами посмотрим нового для меня исполнителя. Элдос Алмаз Куткон Кун Келди, так называется песня. Один из самых залайканных комментариев под моей реакцией на песню «Беги, Бибижан» попросили именно послушать эту песню. Я еще ни разу не слушал этого исполнителя, поэтому что может быть лучше, чем познакомиться с новым исполнителем. В общем, таки, друзья, при этом сегодня получает Давлет ТВ, вот твой комментарий, спасибо, то, что ты его написал. Именно он попросил меня послушать эту песню, которую мы сегодня и будем с вами слушать. А также, друзья, благодаря вашим активным комментариям я узнал то, что День независимости Кыргызстана будет 31 августа, а Казахстана 16 декабря. Если что, вы мне это написали под моим прошлым видео про День независимости Украины. Если кто его не видел, ссылка будет в описании, там в подсказке, можете посмотреть. И вот оно на экране сейчас вылезет. Опа. Даже Молдовы 27 августа мне написали. А это уже завтра. В общем, друзья, вы бы хотели, чтобы я снял видео поздравления для каждой страны, для Казахстана, для Кыргызстана с Днем независимости? И напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. И если да, то какую бы песню вы бы хотели услышать в этом поздравительном видео? Наиболее залайканный комментарий с ответом и песней, это и будет ответом на мой вопрос, и я сниму эту песню в видосике про День независимости. Да. Потому что, если честно, у меня нету идей, какую песню можно послушать под День независимости. Может быть, это будет даже гимн, как вы думаете? В принципе, может быть и неплохая идея, да. В общем, друзья, я немного почитал об этом клипе, который мы сегодня послушаем. Это Куткон Кун Келди, как я уже говорил. И понял то, что это будет песня не просто о любви, а это будет песня с очень глубоким смыслом. Поэтому давайте же не будем с вами медлить и будем приступать к просмотру и прослушиванию этой песни. Погнали. Погнали. Элдос Алмаз Куткон Кун Келди. Начинаем. Сага үй эле керекпи? Ооба, үй болсо болду. Махабатыбыз толук болот. Махабат үчүн үй дагы болот. Ух ты, руль слева? Или это показалось, потому что у нас в Украине руль справа? Ладно, напишите, пожалуйста, в комментариях. Ух, какая вилла! Она увидела у него кровь? А тут нашли девушку. Ух ты, а что это происходит? А что с ней случилось? А вот сам Элдос Алмаз. Она ее кормит. Ух ты, машина классная. Немного непонятно, а как это? Она же вроде бы была в доме большом. Но что с ней случилось? Помогает ему готовить. Блин, песня классно звучит, мне нравится.
пытаюсь вникнуть в смысл, потому что я немножко не понял. Вроде бы она была в огромном доме красивом, а сейчас она была... Это же она, получается, была в доме том большом, правильно? Или это была не она? И вот интересно, как она сюда попала. Что это было? Ой, капец. Что происходит? А, то есть он ее бил тот в большом доме, да? Да. Ага, я понял. То есть это две разные девушки, я просто немножко затупил. То есть она раньше жила, вот эта вот девушка раньше жила в этом большом доме, а сейчас, и вот этот мужчина ее бил. А сейчас он нашел себе другую девушку и спрятал от нее эту картину, собственно говоря. Вот, видите, да? Ух, так ему и надо. Правильно, они сделали то, что побили его. Так нельзя себя вести. А этот мужчина, который ее нашел, правильно поступил. Бұл сенің қиялың. Это она ему подарок, машину делает. Қиялым сенсің. Күткен күн келді. А Элдос тут, знаете, вроде бы в роли такого, может быть, как бы, не знаю, дворецкого или еще кого-нибудь. То есть он просто ездит туда-сюда. То он был в доме, то он еще был где-то. Или, знаете, такой закадровый голос, который как бы не участвует в процессе, но он поет это все. Прикольно очень сделано. И песня содержит просто глубочайший смысл. На самом деле, друзья, песня действительно содержит глубочайший смысл. Она не просто о любви, она показывает, как нельзя себя вести и как поступает настоящий мужчина. То есть тот мужчина, который был в огромном доме, был очень богатым, он побил одну девушку, выкинул ее, а потом нашел себе другую, живет с ней, прячет от нее картины, которые он был с прошлой девушкой. И как бы, скорее всего, с ней было бы то же самое, если бы она не увидела всю эту ситуацию. А второй мужчина, который нашел девушку, которую выкинул первый, он огромный молодец, он поступил действительно как мужчина. Он ее выкормил, откачал, можно так сказать, и я думаю, то, что они в итоге будут вместе. И это будет настоящий мужчина, который не бросит в беде, как делал это то. Точнее, он не бросал в беде, он просто создавал эту беду, он избивал ее и все тому подобное. И в конце эта девушка, которая он спас, можно так сказать, дарит ему машину мечты, потому что там висела картинка именно этой Тойоты. Да. В общем, клип действительно содержит просто глубочайший смысл и очень душевно звучит, серьезно, мне прям очень понравилось ее слушать. Бывают песни, которые содержат глубокий смысл, но звучат немного неподходящие под песню. То есть песня звучит радостно, а происходящее в клипе очень печальное. И в общем, как-то вот так. А эта песня прям передает чувства через музыку, ну, на 100%, если не более. Друзья, обязательно напишите свое мнение об этом клипе в комментариях. Я обязательно все прочитаю, полайкаю. И мне очень интересно почитать, что же вы думаете о поступке этого мужчины. Как бы поступили вы на его месте? И напишите свое мнение об этом исполнителе, Элдосе Алмазе. Потому что мне он очень понравился. А понравился ли он вам, напишите в комментариях. Я думаю, будет интересно почитать. А также, друзья, если вы не знали, у меня есть бабушка, которая тоже ведет свой канал на ютубе. Вот ее канал, бабушка Люба. И там она снимает реакции на Казахстан, на Кыргызстан. Поэтому ссылка на нее будет в описании. Можете подписаться. Я уверен, что вам понравится, потому что она реально старается, она снимает на моем кресле, она снимает со всем этим микрофоном, снимает, в общем, в моей комнате снимает, и ее видео реально интересное, я сам их смотрю, да, ну потому что мне монтировать их нужно. В общем, я думаю, вам понравится, и бабушке будет приятно, если вы ее поддержите. Ну а с вами был я, Саша, огромное спасибо за просмотр, пока-пока, да, друзья.